Родовое, вещее послание, ветер перемен, золотое время. Я никого не жду, не уповаю на судьбу и карму, сама свою судьбу творю, что вслед кричат в невежестве и скуке, я посылаю в кругосветную. Того, кого люблю, те рядом, неважно расстояние, родным. Душа с душою неразлучны, намного более сотни тысяч лет. Неравнодушным к жизни нашей, биение сердца оживляем их, дом полную богатства чашу и нам, и им. А если позади остался беспорядок, я отдохну чуть-чуть и приберусь. И снова в настоящее, и куча громких планов, уже я воплощение жажду их. Глубокие стихи сознанием глубоким довольно нелегко, понятны большинству. Поэтому пишу в сей час довольно просто, чтобы понятно было слово языку. Со сцены миллионов я еще не кличу свои послания, будто берегу. Близок момент, их вскоре те услышат, и получу достойный комплимент. Я все смогу. Я не надеюсь на судьбу и карму, богов суды мне вовсе не нужны. Свою я суть не растеряла, даже когда мне предлагали не моей вины. Не продаюсь за грош и фантики бумаги, ведь совесть не продашь, коль с нею родилась. Не растеряла и своей я правды, не продавала родину и мать. О, громкие слова! Какой-то ропщет важный, суть важности своей оставил где-то там, забыв ее когда-то дважды, налив 100 грамм в граненый свой стакан. И третья попытка неудачна. Решился, может быть, исправив шанс действительно найти в себе то важно, вернуть семью, поцеловать отца и мать. От простоты, казалось бы, ушла опять в глубины такая суть, уж не вини меня. Бываю нежной и строптивой, но легкомыслие не в меня. Вернемся к простоте, не потеряв же сути. Как донести до большинства людей, чтобы нашли в себе в здоровье, уважение человека, не превращались бы в зверей. Хотя же их намного преданней бывает, даже разумнее и умней. Я никого не обвиняю, каждый живет судьбой своей. Не просто подобрать слова понятны, чтобы понятны были большинству, чтобы дошли до всех, чтобы приятны, а не давались только старшинству. Хотя уроки принимает каждый, когда готов и понял тот урок, несет с величием тот самый важный, кому уж 40, свой немаловажный урок. И шанс дается, да, бывает трижды, бывает больше, если просит человек, а у кого просящий, совести той ближней, не скоротавший свой великолепный век. Я не пускаю дым и не стою с бокалом, а если есть бокал, там чистая вода. Я трезвая и от, и до, я не веду игру с дурманом. А кто ведет, я отпускаю в кругосветный план. Пишу пером на телефоне, рука как будто бы крыло. Со мною птица счастья в перезвоне слилась со мною будто бы в одно. Я не гадаю на судьбу, свою судьбу сама я строю.
как отчий дом, где я мечтала жить. Любимые мои всегда со мною, моя семья, мой род. Так стало быть. Ой, унесло опять в глубины. Простите, если понеслась. Бывает, я большой лавиной сношу как будто крыши. Это в мать. Но ничего, всегда справляюсь. Чего бы ни придумала себе. И никогда другим не каюсь. Лишь только иногда себе. Кому, как не себе, понять себя же? Кому еще так может повести? Не представляю себе даже, кто может воз такой вести. А странный язычок бывает, и не каюсь. А как еще жизнь жить и не сойти с ума, где люди жизнь живут с друг другом, маясь, переводя друг друга ту вину? Да, золотое время, время перемен живем, дай Боже, чтобы прожить, оставив важный след. Еще при жизни я надеюсь это видеть, успеть урвать и свой момент. Кому любовь я принесла, кому обиду, кому души неимоверная благодать, кому-то зависть, где-то что-то кто увидел, и каждому виднее, ведь так. Не идеальны мы, однако, не угодишь ведь всем, ведь так. Ведь каждый что-то там увидел, что не хотел признать в себе. О как! Найдя в себе, в душе поэта. Быть может, гены Пушкина во мне. Наталья как-то отдыхала, на родине бывала и моей. Как бы хотелось донести и песней. Когда-нибудь я вам спою, а может быть, на миллионы, не забывая родину свою. Куда я собралась? Вопрос в ком-то родился. А коли так, я это не скажу. Но вами, родиной, родными, я очень сильно дорожу. Хотелось бы продолжить это бы послание, но час со звездами давно уже глядит в окно. Прекрасно небо одеяние и звук природной тишины. Я новое еще спою послание. Я знаю, каждый ждет, не веря в чудеса и чарования, но ждав души чудеснейший полет. Ура, ура, ура! Принято родовое, вещее природное послание 03 часа 43 минуты Алтай, 20 ноября 2025 года, 7534 лето. По русскому ведическому летоисчислению. Автор родового природного вещего послания Екатерина Константиновна Чудиновских, ученица Олега Геннадьевича Панькова, Русский ведический центр и семейно-родовая международная школа-академия народного целительства и родового знахарства, природного оздоровления, род и природа. С любовью от ведущих русов, ведрусов. Академия род и природа – это 3 дня и 3 ночи погружения в новую здравую жизнь среди единомышленников, исцеление духа, души и тела в лонах природы, восстановление связи со всем своим родом, забытые знания предков ведрусов, целительные практики, уникальная технология правки пупа, лечение бесплодия, вхождение в глубокое состояние альфа с помощью медитации, раскрытие своего предназначения
через родовое, вещее послание. Оздоровление организма в жаркой русской бане. Сотни людей по всему миру качественно изменили свою жизнь благодаря Академии «Род и природа», возродили любовь, здоровье, благополучие и здравомыслие в своих родах. Здесь каждый находит то, что искал. Присоединяйся здесь и сейчас. Подробные условия по ссылке в описании. Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет! Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, мы живем на отцовской земле. Наши дети, славянские дети, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, Русь! Здравствуйте, наши приятели, близкие, родственные по духу, по душе, по энергетике. Сейчас у нас первый день Академии, сегодня 19 августа 2024 года, или 7532 лето, по русскому ведическому летоисчислению. Сейчас будет идти постановочка пупа. Ножки сгинаю, для чего в коленочках? Проверяем, где пуп. На месте, не на месте, то есть, чтобы живот расслабляется. Вот это перст перстом. И вот так вот проверяем. Мы смеем потихонечку давите, и не сильно. И я давлю, я сейчас и буду спрашивать. Так. Больно? Терпимо. Куда отдает? Ну, терпимо вообще не должно. Куда отдает? Ну, у тебя он. Больше ниже надо чуть-чуть. Угу. Вот. И когда пуп если на месте, вот я сейчас посмотрел, сейчас дальше буду смотреть. Вот у него отдает, но вижу, что отдача влево, то есть он у него вот сюда левее. И сейчас по часовой стрелке буду смотреть, вот так это тоже перстом, что когда пуп на месте, отдача должна одинаково везде быть. Вот. И если, допустим, здесь отдача есть, а здесь нету, логично здесь. Допустим, если здесь отдачи нет, а здесь есть, значит здесь он внизу. И сейчас будем смотреть. Угу. Здесь куда отдает? Наверх куда-то. Угу. Ну здесь раздроблено у тебя уже на две части. Видишь, дальше смотрю. То есть проблемы с женским началом. То есть с мамой, женщинами, супругой. То есть все, когда пуп влево, это проблемы с женским началом. По энергии, навскидку. Здесь куда отдает, влево. Куда-то сюда стрельнул. Угу. Вот. И не сильно, давить сильно не надо. Дальше проверяю. И так со всех сторон. Иногда бывает не прощупывается, особенно когда животы большой. Просто делайте, в конце прощупается. Да, вот Роман приехал, 3-я ступень у него. И Будет вот обучаться. так, здесь куда? Там Здесь. же. Тебя здесь отдать. И потом здесь ставить. Все нормально. Здесь. Так. Получается, надо сначала узнать, где он. Обязательно, только потом ставить. Сначала Как узнаешь, ты где. узнаешь? Типа ты давишь, если там больно, значит Да. он там. Ну и я еще смотрю, где он По бьет. пульсации По чувствую. пульсации я же чувствую по пульсации. Или посередине, или он отдает куда-то. Вот он у него чуть-чуть левее все равно. Да, То вначале есть еще проверяется, влево. где пуп, потом уже сам массаж. Сейчас Закрепляется ты будешь это. сам смотреть. Вот я тебе И затем- Он у него вот он. Вот он прям. Вот Распулировал. пульсирует. Да, вот он. Да, сейчас Олег Геннадьевич проверит, потом Куда? будет Роман Отдает, ставить. когда вот так. Ну, у тебя на 3 части раздроблено. У тебя часть И Роман здесь, то на часть здесь, 3-ю часть здесь. ступень приехал, А если родовой раздроблено, знак. то есть Ничего страшного, собираешь. Это когда у человека, человек же психоматрица свастичная, думаю, смотри,
Характер от мамы, харизма от отца, совесть от предков. Мужского, женского, издрать здесь сейчас. Только человек, который знает настоящую миссию, у него есть будущее. А так, когда даже матрица триедина, вот у него он в триединстве, он в триединстве, дух, душа и тело. А свастично, до него когда дойдет, оно все встанет. А часто у людей вообще дуально, два. Да? Вот, дуализм, то есть добро, зло, хорошо, плохо. Тогда на две части разруб. Бывает моно, когда преобладание одной энергии, моно, тогда, да, тогда сильно в сторону. Ну, это логика просто. Все, проверяй потихонечку. Давай, смотри, не спи. Все, да, вот все секреты на Академии, приезжайте. Этот палец, он сам пульсирует. Заканчиваем трансляцию. Потихонечку, ты не давись. То есть в 2-3 раза больше делаешь, чем в других местах. Откуда тянешь? Откуда тянешь, где ты его прощупал. Иногда он может не прощупываться, когда большие животы. Просто чисто тупо читаешь, вычитываешь и делаешь, а потом ты его увидишь в конце. Под сердце слева. И по часовой стрелочке. Все. Знаете, как эти терапевты этим смотрят. +7 909 133 43 18 Telegram, WhatsApp. Где попы, так потихонечку. Ура! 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 +7 909 133 43 18 WhatsApp, Telegram. Приглашаем вас познакомиться с наследием предков родовых истоков. Знания о здоровье и об исцелении физического, духовных, душевных тел человека, которые ведали наши предки Руси ведической. На 3-дневном курсе Академии «Род и природа» 24 по 27 марта 2025 года Вятка, Киров, 1, 2 и 3 ступень, июнь 2025 год Алтай. 1 и 2 ступень в общей группе, отдельно 4 ступень уровень асов. Июль индивидуальный либо семейно-родовой курс. Знания, которые нам передали наши учителя-сибиряки, их учителя. Наш кровный род и полученное в пути нашего жизненного опыта, основанного на здравом, трезвом образе жизни, здравомыслии и уважении к роду и живой природе. Школа-академия «Род и природа» с оздоровительно-обучающей программой «Родовая здрава». В странах Западной Европы, а также в Горном Алтае, капище рода и матери природы, и других городах России. Уже тысячи людей по всему миру благодаря Академии «Род и природа» изменили качественно свою жизнь и жизни близких людей, нашли любимого, любимую, наладили и укрепили отношения в семьях, родили здоровых детей, продолжили свой род, избавились от болезней, начали заниматься любимым делом, раскрыли в себе новые творческие таланты и радость многогранной здравой жизни. Академия «Род и природа» — это 3 дня и 3 ночи, глубокое погружение в наследие предков, русские ведические знания, очищение, исцеление, оздоровление духа и души по всем поколениям рода человека, тела, совести,
возрождение гармонии и любви мужского и женского начала в семье и роду. А также вы познаете этрусские руны, образную азбуку первоистоков Руси, 9 и 16-речную чакровую систему человека и аса, календарь наших предков, 16 чертогами, созвездиями, методики целительства травами и маслами и многое другое полезное и здравое для жизни здесь и сейчас. Ведущий преподаватель Академии Род и Природа Олег Геннадьевич Паньков, практикующий с 1995 года народный целитель и родовой знахарь, и ученица Екатерина Константиновна Чудиновских. До встречи в Академии Род и Природа. Успейте записаться прямо сейчас. +7 909 133 43 18. Сообщение в WhatsApp и Telegram. Подробнее по ссылке в описании. Прибережные символы, сакральная геометрия, все самое сильное символов энергетики собрано здесь. Герб-оберег, этрусские руны, вверху написано этрусскими рунами «Родина Ведрус», «Эродина» этрусскими рунами. Что такое эродина? Это не гаплогруппа крови. Изначально что мы имеем в виду? Родина. Где родился, там и пригодился. И сделан на Руси ведической. Внизу написано, чуть пониже, любовь. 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 А здесь род и природа. Вот в этом в кругу. Да, символы рода. Род, вот, и природа этрусская. Это омега. Вот есть альфа, есть омега. Вот оно альфа, мужское начало, вот омега. Это только в этрусских рунах, больше этого нигде нет. Вот видите, как красота. Красота. Да, это Олег Геннадьевича. Сзади у нас логотип наш, тоже обновленный с этрусскими рунами. А это свадебник, видите, гармония мужского и женского начала в основе. Мужское и женское, род и природа. Род он мой мужского рода, природа она моя женская. Поэтому свадебник это мужское и женское начало. Символ рода в центре на отдачу. Чтобы что-то получить, нужно что-то и подарить. Прием и передача. Дарите добро, добро вам и идет обратно. В приумножении любовь с родом и живой природой. Изделия с гербами и оберегами доступны для заказа участникам наших курсов онлайн либо очных школы Академии Род и Природа. Восстановление родовой связи, очищение родовой энергетики, родовые вещи, природные послания. +7 909 133 43 18. Telegram, WhatsApp. Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет! Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия. Это поле пахали селянина сыны, землю потом мешали от войны до войны. Войн было немало, выпадало сынам, землю кровью мешали, чтобы вольно жить нам. Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле, наши дети, славянские дети, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия.
Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет! Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, мы живем на отцовской земле. Здравствуйте, наши приятели, близкие, родственные по духу, по душе, по энергетике.